Всем привет! После установки карбюраторов ПЗ-30 на мотоцикл Урал, я столкнулся с проблемой нестабильной работы мотора на холостых оборотах, а также чихах в трубу при резком закрытии ручки газа. О решении данной проблемы я расскажу в сегодняшнем видео. Сперва мое подозрение пало на сбитые метки ГРМ, и я полез снимать переднюю крышку мотора. Сперва я снял катушку с проводами. Затем, предварительно открутив винты, я снял пластину с кулачком, ну или как она там называется. Затем откручиваем винты самой передней крышки мотора. Как это часто бывает, половина крепежа не родного. Двое из винтиков скрыты вот здесь. Затем я снял саму переднюю крышку мотора, или как ее называют в народе, утятница. Посадочное место сапуна сильно изношено. И наконец, взглянув на сами шестерни ГРМ, я убедился, что метки не сбиты и зазор в них допустимый. Предыдущий владелец мотоцикла их менял на новые. Затем, все промазав герметиком, я собрал в обратном порядке. И мое подозрение пало на стандартную систему зажигания, а она в свою очередь славится плохой искрой. В итоге была приобретена катушка Атаки, вот коробка, и вроде бы газелевский коммутатор, вот все наименования. В общем, искра получилась конская, видео будет приложено. Но почему-то он на ней ни хрена не заводился, были постоянные чихи, или заводился, делал по 3 оборота коленвалом и глох. В общем, в чем причина, я так и не понял, искра была очень сильная. Кстати, я догадался, в чем дело, это была проблема с кулачком. Было очень сильно позднее зажигание, и из этого еще был такой необычный феномен. Затем, поставив оригинальное зажигание, на нем он начал работать хорошо, но чихи в трубу и как бы, не знаю, как это, детонация, она никуда не делась. То есть при работе работает хорошо, но если отпустить ручку газа, начинаются чихи в карбюратор. В общем, что я так и не сказал. В чем основная причина? При резком закрытии заслонки газа получается очень сильное обеднение смеси. И на холостых оборотах, особенно на холодную, получается чих. Я посоветую просто не забивать голову, поскольку на ходу ничего подобного нету. И поэтому просто ездить так. Либо же поставить жиклер холостого хода большего сечения, но при этом может очень сильно начать богатить смесь на ходу, и свечи будут черными.